Матфея 9 глава. Какое же Евангелие проповедовал Иисус? Матфея 9 глава. 35 и 36 стих. Даже 35. «И ходил Иисус по всем городам и селениям, уча в синагогах их, проповедуя Евангелие Царства и исцеляя всякую болезнь и всякую немощь в людях». Всякую. То есть не было такой болезни, которую Господь не мог исцелить. Так ведь? Не было. Матфея 10 глава, 7-8 стих. Иисус посылает 12 учеников, апостолов, и говорит: «Ходя же, проповедуйте, что приблизилось Царство Небесное». Это то, о чем я говорю. Проявление Небесного Царства уже здесь на земле. И как оно проявляется? «Больных исцеляйте, прокаженных очищайте, мертвых воскрешайте, бесов изгоняйте. Даром получили, даром давайте». Знаете, что они сделали? Они пошли. И потом они приходили и говорили, давайте я прочитаю, Марка 6 глава, Марка 6 глава. 7 стих. «Призвав 12, начал посылать их по 2 и дал им власть над нечистыми духами». 12-13. «Они пошли и проповедовали покаяние, изгоняли многих бесов, и многих больных мазали маслом и исцеляли». Луки 9 глава. Поймите, я не хочу посеять сомнения, правильно ли мы верим. Я хочу, чтобы мы подумали, а правильно ли мы верим. Я не хочу посеять сомнения. Но если мы проповедуем то же Евангелие, которое проповедовал Иисус, логично, что то, что происходило в служении Иисуса, должно происходить и в наших служениях. Ну так же? Если мы проповедуем то же самое Евангелие, если мы верим в то же самое Евангелие, у нас должен быть тот же самый результат. Так ведь, да? Ну, по идее, вот что меня задевает, вот над чем я тружусь в своей жизни. И я хочу поделиться с вами моими результатами небольшими, то, к чему я, допустим, прихожу. Вот. Но, смотрите, Луки, я сказал, 9 глава, да? 2 стих, 2 и потом 6. «И послал их проповедовать Царство Божие и исцелять больных». 6 стих. «Они пошли и проходили по селениям, благовествуя и исцеляя повсюду». То есть везде, где они проповедовали Евангелие Царства, они молились за людей, и люди все исцелялись. То есть невозможно отделить Евангелие от чудес. Если мы отделяем Евангелие от чудес, это значит уже не то Евангелие, которое проповедовал Иисус и Первая Церковь. Так ведь? Вы со мной? Друзья, а скажите мне, ну так есть отличие вообще или нет какое-то? В чем отличие? Чудес нету. Вроде бы проповедуем, вроде бы свидетельствуем, а силы Божьей не видим. И знаете, такой вопрос, опять же, может, мы не в то Евангелие верим? А возможно вообще верить не в то Евангелие?
Но я хочу, чтобы мы рассуждали. Я рассуждаю. Вот, понимаете, я делюсь своим сердцем. Если я верю в то, о чем говорит Иисус, если я верю в то, о чем проповедовал Иисус, если я проповедую то, что проповедовал Иисус, по всей вероятности, то, что происходило в Его служении, должно происходить в моем служении, в твоем служении, в твоей жизни. Кто-то скажет, это Иисус. Хорошо, Иисус передал церкви. Мы читаем просто о том, что Петр, когда ходил, его тень даже исцеляла. То, о чем даже об Иисусе не сказано. Что когда Петр ходил, помните, да? Это в Деянии апостолов. Туда приносили очень много больных. Он даже не мог возлагать физически руки. Но тень, которая падала на больных, производила чудеса исцеления. Вы понимаете, друзья? Что, о чем это говорит? Мне говорит о реальности Божьего Царства. О том, что Евангелие Царства, оно приносит силу этого Царства, дыхание, жизнь этого Царства. Так ведь? Можем ли мы верить в другое Евангелие? Можем ли мы верить в другого Иисуса, Константин? Нет, да? Или да? Еще раз четко скажи мне. Нет. Но Библия говорит обратное. Библия говорит обратное. Библия говорит, что мы можем поверить в другое Евангелие, мы можем поверить в другого Иисуса, рождественского или пасхального. Сегодня Александр говорил. Я видел столько много образов. Смотрите, Галатам, 1 глава. Вы знаете эти места Писания. Я постараюсь очень быстро. Я все-таки приду к теме, то, к чему я думаю важно. Галатам 1 глава, 6 стиха. «Удивляюсь». Апостол Павел пишет Галатийской церкви, верующим в Иисуса Христа. Он говорит, удивляюсь, что вы от призвавшего вас благодатью Христовую так скоро переходите к другому благовествованию или к другому Евангелию. Оказывается, может быть другое Евангелие. То есть вы приняли правильно. Вы действительно поверили и уверовали правильно. Но потом, говорит, что-то произошло. Пришли какие-то другие люди, другие книжки, другие проповедники. Вы здесь со мной? Другие проповедники, другие книжки, другие учения. Вы приняли хорошо. Написано, вы так скоро переходите к другому Евангелию, которое, впрочем, не другое, а только есть люди, смущающие вас и желающие извратить Евангелие Христово. Вы понимаете, что дьявол желает сделать пресным Евангелие, извратить, размешать, подмешать, разбавить. И там, где приходится разбавление, сила уходит. Так ведь или нет? Вроде бы об Иисусе, вроде бы все хорошо, силы нету. И 2 Коринфянам. 11 глава. 2 Коринфянам, 11 глава. Апостол Павел говорит, и я прочитаю 3-4 стих. «Но боюсь,
чтобы как змей хитростью своей прельстил Еву, так и ваши умы не повредились, уклонившись от простоты во Христе. Ибо если бы кто, пришедший, начал проповедовать другого Иисуса, которого мы не проповедовали, или если бы вы получили иного духа, которого не получили, или иное Евангелие, благовестие, которого не принимали, то вы были бы очень снисходительны к тому. О чем говорит апостол Павел? Апостол Павел говорит, что люди могут прийти и проповедовать другого Иисуса. И когда мы начинаем верить в другого Иисуса, будет действие другого духа, но не Божьего духа. И в итоге мы будем верить в другое Евангелие, но не то Евангелие, которое проповедовал Иисус Христос. Понимаете? Поэтому на самом деле возможно верить не в то Евангелие, не в того Иисуса и переживать не тот же самый дух. Это я просто говорю о том, что мы должны проверять себя, испытывать себя и смотреть, где мы сейчас. Допустим, мы приняли истинное Евангелие, поверили в него, получили прощение грехов, омылись, осветились Духом. Мы верим. Но у меня вопрос. Я задаю вопрос к самому себе прежде всего. Имею ли я личное откровение этого Евангелия? Пережил ли я это Евангелие в своем сердце? Или просто согласился с верной концепцией? Встретился ли я с Иисусом? Пережил ли я этого Иисуса? Была ли у меня встреча такая же, как была у апостолов, которая была у Павла? Приблизительно, где человек встретился и пережил лично встречу с Иисусом. Не просто присоединился к религиозной группе, но встретился с Иисусом. То есть я к чему говорю, что мы должны не просто поверить в Иисуса и получить прощение грехов, мы должны еще получить личное откровение и переживание Евангелия Иисуса Христа. Что я имею в виду? Галатам 1 глава. Галатам 1 глава. Апостол Павел говорит о себе. Я прочитаю 11-12 стих. «Возвещаю вам, братья, или проповедую, или провозглашаю, что Евангелие, которое я благовествовал, не есть человеческое. Не есть человеческое. Ибо и я принял его и не научился не от человека, но через откровение Иисуса Христа». Но через откровение Иисуса Христа. То есть, смотрите, о чем здесь говорится? Апостол Павел говорит, кто-то может прийти и проповедовать вам Евангелие. И это Евангелие Иисуса Христа. И вы можете принять это Евангелие, вы можете поверить, вы можете пережить спасительную благодать. Но вопрос, следующий шаг. Вы пережили откровение этого Евангелия. Вы пережили Иисуса Христа лично через это Евангелие. Вы встретились с этим Иисусом лично в своем сердце. 15-16 стих. «Когда же Бог, избравший меня от утробы матери моей и призвавший благодатью своей, благоволил открыть во мне Сына Своего, чтобы я благовествовал Его язычникам, я не стал тогда же советоваться с плотью и кровью». Он услышал Евангелие, он слышал проповедь Евангелия. Он принял проповедь Евангелия, апостол Павел, но ему нужно было пережить это Евангелие лично. Сейчас я попытаюсь вам сказать. Где-то в 92 году
я поехал на одну конференцию. Я уже был верующий, крещенным Духом Святым. Я не знаю, поймете вы мое переживание или нет. Я поехал в Марганец. Тогда еще Марганец. Я не знаю, как он сейчас называется. Так и называется Марганец, да? Я поехал на конференцию в Марганец. И мы там... Было 3 дня конференция. И утром, встав рано, я взял Библию и пошел на стадион. Просто побыть с Господом перед служением. И вы знаете, я открыл Ефесянам, я начал читать послание Ефесянам. Я был практически новообращенный верующий. Я только уверовал там несколько месяцев, там полгода там, или где-то так вот. Я уже как бы был верующим. То есть я верил во всю хорошую концепцию. Но читая 2 главу Ефесянам, 8 стих, просто это что-то взорвало меня. Друзья, я до сих пор помню то, что я переживал. Я называю это личной встречей и переживанием Евангелия, откровением Евангелия. Ибо благодатью я спасен через веру. И это не от меня, это Божий дар. Не отдел, чтобы я не мог ничем похвалиться. И вы знаете, я знал это местописание. Но в тот момент, если вы понимаете, о чем я говорю, я до сих пор помню, как я сижу на лавочке, светит солнце. Вы понимаете, эти переживания ты никогда не забудешь, когда Бог посещает тебя. Когда ты переживаешь, это просто на всю твою жизнь, это просто столкновение, это откровение, которое просто пришло и взорвало меня. Я начал радоваться, плакать, смеяться одновременно. Я спасен! Я спасен. Вы представляете, я был таким счастливым, я просто пережил откровение Евангелия в 92 году. Хотя я уже был спасен, я говорил на иных языках, я был крещен в воде. Все то, что нужно было сделать, все было сделано. Я говорю не о том, я говорю о личном переживании Евангелия Иисуса Христа. О том, что действительно, когда мы поем «Пой аллилуйя», когда мы поем, что это муж, изведавший вот эти все вещи, я не могу просто не представлять то Евангелие, в которое я верю. Я просто исполняюсь Духом, я наполняюсь Его жизнью, я плачу все каждый раз, потому что я точно пережил крест, я точно пережил спасение. Не просто согласился с Евангелием, не просто принял хорошую концепцию, я пережил это все. При всем том, что я уже был верующим. Если вы понимаете, о чем я говорю. Поэтому для меня первое очень важно. Когда мы приняли истинное Евангелие, когда мы уверовали, омылись, очистились, крестились, все нормально. Я верю, что нам нужно личное откровение Евангелия Иисуса Христа. Личное переживание смерти и воскресения Иисуса Христа из мертвых. Должна быть вот эта встреча. Должна быть эта встреча. Вы понимаете? Это должно быть. Это должно быть. 1 Тимофея. Апостол Павел говорит это так часто. Он просто снова и снова пытается доказать, вернее, или сказать нам, ребята, нам нужно просто откровение. Он не просто встретился с Иисусом. Он пережил это все. Это не стало для него общественным Евангелием. Бог любит всех. Нет, Бог любит меня. Бог умер за всех. Нет, Иисус пошел на крест лично за мои грехи. Он понес лично мои грехи. Он умер лично за меня, и Он воскрес из-за меня, лично для меня.